Всем доброго времени. Еще одно видео про автоматическую обработку. Было видео по апдейтерам, было видео по событиям. Видео по событиям упоминает то, что в Динамо можно подписаться на события, отписаться нельзя. И сегодня как раз покажу такую штуку, как все-таки можно подписываться и отписываться на события внутри Динамо. Оказывается, все-таки можно, да? Для этого пришлось засунуть подписку на события внутрь апдейтера, да, это видео связывает два предыдущих. Итак, посмотрим, как это работает. Сначала регистрируем наш апдейтер. Вот он зарегистрировался. Теперь включаем внутри апдейтера наши события. Вот они включились. И теперь у нас есть вот такие замечательные окошечки, например, на наших кнопочках, да, вот. Возможно, у вас тоже есть кнопочки, которые вам не очень нравятся. Вот можно с ними поступить подобным образом. А теперь отписываемся. Тинк. И можно дальше заниматься каким-то веселым всякими штуками. Да, снова подписываемся. И снова кнопочки у нас стали забаненными. Да? И можно все снова отписаться, отключить. Убрать наш апдейтер, да. Все, опять ничего нет. Да. Итак, теперь давайте посмотрим, собственно, что у нас здесь внутри. Ну, здесь внутри особо ничего интересного нет, почти ничего, потому что здесь уже все то, что было в двух предыдущих видео. Постараюсь не зацикливаться на том, что уже было, да. Ну вот, вот важное, почему вот здесь вот так переключатели существуют в таком режиме, да, потому что если бы и регистрация события, и включение подписки происходит одновременно, почему-то случается некий сбой, когда все-таки отписка не происходит, да, поэтому нужно сначала зарегистрировать, а потом именно включить подписку. Итак, смотрим, как это работает. Да. Первый наш переключатель — это регистрация апдейтера, мы его создаем и проверяем, если зарегистрирован. Если не зарегистрирован, регистрируем, если его нету, да, или если есть, мы его отключаем. А здесь вот уже как раз запускаем наше событие и запускаем таким интересным способом, тем, что мы собираем все наши апдейтеры и находим в списке апдейтеров наш, да, и у него получаем additional information, да, то есть мы как бы обращаемся к апдейтеру, и внутри него запускается функция, которую мы сделали, да. Давайте-ка посмотрим, как выглядит, ну вот наш класс апдейтера, да, основное, что здесь происходит, да. Глянем еще разочек, как сам апдейтер выглядит, да, его интерфейс. Выглядит он вот таким методом, да, с такими методами, да. Их мы должны реализовать внутри класса, да, чтобы интерфейс заработал правильно. И внутри этого класса есть вот метод getAdditionalInformation, который реализуется в момент, если мы у апдейтера запрашиваем, собственно, этот additional information. Вот он, да, updater info, который нам выдает список из списка зарегистрированных апдейтеров, получаем список вот этих updater info, и когда мы к нему обращаемся за этой информацией, реализуется вот этот метод. Ну, собственно, вот на этом таком механизме и построена вся система, да, потому что когда вы отписываетесь на события, и нельзя отписаться из как бы другого потока, из другого класса, да, а так как Динамо каждый раз запускается по новой, он каждый раз заново все генерит. А если мы запускаем вот этот метод в нашем апдейтере, апдейтер как бы статичный, он один раз зарегистрировался и дальше хранится уже внутри самого Revit, да, поэтому возможно симулировать условно работу нормального шарпа, да. Конечно, я все-таки советую, если вы дошли до событий, может все-таки их лучше применять в шарпе, да, но там вы можете подписаться во время старта самого Revit, да, в плагине. Здесь у нас такого все-таки нет, да, Динамо запускается после. Ну ладно, давайте смотрим, да, что у нас происходит при инициации нашего апдейтера. Ну, здесь вот отдельно, да, стоит, может быть, про возможности подписки на события, да, чем события от апдейтеров отличаются. Апдейтер срабатывает только в момент изменения каких-то элементов, а событий в Revit много-много. И вот одно из них — это возможность подписаться на какую-либо кнопку, да.
вот таким вот методом, да, можете все это в API глянуть, посмотреть. ID-шники кнопок можно достать из журналов. Вот они, журнал команд. И здесь вот ID-шник этой кнопочки, да, можно любой найти. Вот таким образом сгенерировать биндинг, да. И в нем, внутри него уже есть подписочка на 3 варианта события. Да. Перед запуском может ли быть запущен и, собственно, сам запуск. Вот я в моем случае переписываю как раз сам запуск execute, и поэтому сама команда как бы не выполняется. Да. Но я ее блокирую при помощи окошечка. Ну и так, при инициации мы как раз передаем сюда эти команд-биндинги, передаем application в application, чтобы потом к ним обращаться спокойно внутри апдейтера. Ну, в принципе, команд-биндинги, конечно, можно и создать и здесь, но можно так вот передать. Здесь куча логов у меня, да, это все просто потому, что я дебажил это, не мог понять, почему все-таки апдейтер вылетает, да, вот если вы запустите вот в двойном режиме, сейчас можно в конце попробовать запустить. И так, поэтому все эти логи здесь у нас логируются, да, прилетает куча всякой интересной информации, да, вот, например, наш GUID нашего Динамо. Ну и все такое. И дальше все, да, вот из app на document save мы отписываемся, да, ну в данном случае, если active false, да, и он сюда первый раз прилетает, проверяет, если уже запущено, то отписывается, если не запущено, то подписывается, да, и ставит активную, что у нас подписка активная, да, ну и, собственно, вот этот синтаксис подписки на события, тоже у нас все уже было. Методы, которые просто здесь окошечко показывают, да, привет, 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 банит, ну и updater ID, и все это уже было, ничего особо нового здесь нет. Ну вот таким образом можно это сделать, да. Еще разочек, давайте посмотрим. Работал, запустился, забанился. Окей, а теперь отпишемся, скроем, теперь отрегистрируемся, убрали, а теперь и зарегистрируемся и попытаемся запустить одновременно. Запустили, активировали, второй работает, отлично. Попробуем отрегистрироваться вместе. Оп. А событие внутри застряло, да. Вот мы сейчас апдейтер наш убрали, а событие застряло. При этом события кнопок вообще перестают нормально работать. Да? Вот это событие застряло в кнопке сейва, а вот эти больше отменить уже не удастся, так как мы вот апдейтер сейчас вынули, а метод в нем больше не запустили, да, отписки от событий, то вот это место больше не существует. Да? Апдейтер, когда убираем его регистрацию, ну, соответственно, он перестал там существовать, и место, откуда можно было отписаться вот именно вашим обработчиком, больше не существует. И теперь можно только создать еще один новый апдейтер. Вот он создался, подписался, теперь у нас будет 2 привета. Раз, два. Да. И вот кнопочки, по-моему, да, кнопочки больше не работают. Почему-то биндинг, в принципе, слетаем. Да. Если вот подписки на события в application не срабатывают, то биндинг кнопок отваливается, если вот так вот происходит, да, если вы от него не отписались. Возможно, что-то я или с биндингом кнопок не разобрался, или что-то Динамо, как всегда, работает своеобразно. Но если соблюдать включение-выключение, да, сначала регистрацию, потом включение, то все работает хорошо. Вот, ну, в принципе, на этом все. Надеюсь, получится маленькое видео, да, и которое можно быстро посмотреть, понять, нужно ли это вам, и понять, что все-таки работают события внутри Динамо, если применить небольшой хак, да, и применить возможности Динамо не совсем, возможности апдейтеров не совсем по назначению. А Динамо-то по назначению. Всем спасибо, применяйте Динамо по назначению, доброго вам времени, успехов в автоматизации и в автоматических обработке задач и работе событий. Спасибо.
О, это из цикла обработки автоматически. Чего-то там, да? Тарам-парам-парам.